Так что, ну, третья часть ще Олиховского будет. Так что, зараз едем на пікаліна, ветер, конечно, капец. Ну, что, поработаем. Третью часть нужно снимать. Ого, штурмовики секонд-хенды. Так, ну что ж, мы уже выехали на самый трушный, для меня трушный маршрут на Шеліховське Уже 25 км. Еще осталось 80 чуть больше. Ну, подивимся, сколько финалочки будет. Ну, а пока что погодка прям дуже-дуже странна. Вот то дождь то мжичка, то ничего. Ну, вот такие у нас гарні места с не очень гарною дорогой. Я просто И я в контактах тут. Просто у ноги расплываются, и еще его надо донести. Только как его, я, я не знаю. Как. А Саня тут вообще каким-то образом ехал даже. Ну якость так. Это просто трэш. Ну дорога, это просто трэш. То идет дождь, то светит солнышко. Погода просто. Тут все прям очень печально. Так что третья часть Шелиховская, я так понимаю. Ну, понятно, так. его уже не будет. Ну, короче, ну, будет очень интересная катка. По сути, весь сюжет это то, как я вот здесь вот пробирался. Сколько раз не падал? Одно, одно не, даже не тяжелое падение, все. Блин, сколько раз я падал? Ни разу руль не сворачивал. Это первый раз, пипец. Это просто наибольшая катка за весь сезон. То есть это даже ну, не тогда, когда я там падал, неудачно приземлялся. Не знаю, то все фигня. Мы сегодня тоже типа не обошлись без этого, но, но это просто наибольшая катка за все за весь сезон. Это, типа, ну пиздец. Дороги нема, едем по полю с соняхами. Но ну, все, раз за этого. Нет, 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 короче. Пиздец, они здоровы. Не, ну после сегодняшнего я катать, ну, вообще не хочу. Най, най гирша катка. Я даже не мог себе представить, что оно ну, будет так печально. А зараз ми їдемо 37-39 км на годину, щоб встигнути додому до тих пір, поки не пішов дощ. Ні, ну додому я не дотерпел вообще хавать піпець хочеться, так що тут даже пришлось заїхати на око, хот до. Ну, я прям прям ну тяжело, очень тяжело. я типа уже наконец вдома. Успел даже до дождя, типа, такого. Ну, типа, все равно чуть-чуть подмог, но все равно не сильно критично. Ну, это просто наигрыша, наигрыша, наигрыша катка. И, скорее всего, что это уже все, типа, ластова катка, вот, в которой будет больше 30 км. Оно все засратое. Очень, очень долго я буду это отмывать. Если после катки с вами э, мой велосипед не будет таким, то ну, я даже и не знаю, типа, чи считается это каткой. Типа мойка просто отвратительная теперь нет у меня рядом каких-то нормальных моек